В 2021 году среди коммунальных работ в жилищном фонде, который обслуживает единая управляющая компания, запланирован ремонт подвального помещения по улице Советской, 65. Будет отремонтирована система холодного водоснабжения и канализации. Подробнее о планах по капитальному и текущему ремонтам многоквартирных домов и всего жилищно-коммунального хозяйства района в нашем интервью с руководителем единой управляющей компании Талицкого городского округа Натальей Спиридоновой. Бывают, конечно, определенные сложности в связи и перепады температур бывают на улице, да, то есть это может быть в разные режимы работы переходит котельная, то есть снизилась температура, котельная выдает больше тепла, температура повысилась, значит, вот эти перепады, они, конечно же, влияют на систему отопления обязательно, то есть это может провоцировать даже какие-то и аварийные ситуации. Но, в принципе, перед подготовкой к отопительному периоду, если управляющая компания ответственно, так скажем, подошла к этому вопросу, то особых проблем не возникает. Но, естественно, бывают какие-то текущие, так скажем, ситуации, которые связаны, может быть, где-то даже с состоянием, с физическим износом сетей, поскольку не везде проходит капитальный ремонт. Какие-то дома еще долго его будут ждать, где-то уже прошел капремонт. Поэтому здесь два момента. Это и внешние факторы, и внутренние факторы, именно связанные с состоянием внутридомового имущества. В общем, ситуация рабочая, то есть ничего такого из ряда вон выходящего в принципе не происходит. И ремонты подъездов, они проходят, в общем-то, круглогодично. То есть подъезды отапливаются, поэтому зимой это не является препятствием для данного вида работ. На данный момент проходит ремонт косметический на Энгельса 4 в Троицком. То есть мы выстраиваем определенный план. Люди знают, где они в этом плане находятся, поэтому ожидают своей очереди, так скажем. Но и опять же таки всегда, многим хочется, чтобы был проведен косметический ремонт, поскольку это, так скажем, наглядная сторона подъезда, да, куда люди каждое утро выходят, заходят. И всем бы хотелось, чтобы он был проведен, но мы в определенных финансовых рамках находимся, поэтому по окончании отчетного периода мы уже людям предлагаем. То есть есть возможность провести то или иное. Если средств нет, то идет пересмотр тарифа. И поэтому вообще косметика, она всегда остается, так скажем, на последнее, поскольку это не первостепенное мероприятие. Да. Далее проходит очень масштабная работа. Сейчас подготовительные моменты проходят. Это Советская, 65-3. Это бывшее общежитие СПТУ. Тоже дом достаточно проблематичный, поскольку люди собственниками стали не так давно, не было никакого накопительного фонда. На данный момент дом еще не включен в план капитального ремонта, то есть обозримой перспективы пока никакой нет, хотя управление ЖКХ в свою очередь подали информацию в фонд капремонта о том, чтобы данный дом с определенным уже статусом дома был включен в программу, но тем не менее сети изношены, дом долго был без ухода, и сейчас, в общем-то, по согласованию с главой выделены бюджетные средства для того, чтобы был проведен капитальный ремонт в подвале. То есть это канализация, холодная вода, отопление. Поэтому внимание, независимо от того, что дом находится вроде бы в управляющей компании и полностью его должны содержать жители, но тем не менее район, бюджет всегда участвует в каких-то мероприятиях, где мы понимаем, что людям непосильно какое-то бремя содержания общего имущества. Например, есть дома, которые уже требуют капитального ремонта, но по сроку эксплуатации они не так уж и стары. И поэтому в плане капремонта, допустим, Ленина 77, 42-44 год капитального ремонта. Сегодня 21-й. Да? То есть
как бы все предпосылки для того, чтобы срочно открыть спецсчет и уже начинать ремонтировать какие-то моменты, потому что сети изношены. Но поскольку нет, так скажем, активного совета дома, нет председателя совета дома, и данный вопрос никоим образом не решается. Или Калинина 1. Плановый год капремонта 35-33. А проблемы уже есть. Спецсчет тоже не открыт. Поэтому мы сейчас как-то будем подвигать, так скажем, жителей к проведению этих мероприятий. Пояснять, сколько аварийных ситуаций случается в доме. И поэтому деньги с содержания жилья тратятся, в общем-то, на капитальные ремонты. Хотя это совершенно разные статьи. И получается, что с одной стороны есть огромное накопление по капремонту, эти средства находятся в общем котле, а с другой стороны не хватает на содержание жилья. То есть вот более такого характера проблемы, я бы сказала. А в общем-то у достаточно большого количества, так скажем, стареньких домов спецсчета открыты, и они уже работают. Но нам известно, что вы сторонница того, чтобы каждый дом открывал свой спецсчет, Да, потому что да. деньги нужно оттуда всегда взять. То есть они должны работать. Да. Средства должны работать. То есть совершенно неэффективно, чтобы они просто лежали, дожидались своего часа. Вся система должна работать. И должно, наверное, быть понимание у людей, что вы вот если на спецсчете, они распоряжаются своими деньгами. Конечно. Если деньги идут в фонд капитального ремонта, то за счет их денег кто-то другой проводит ремонт, и они ими не могут распоряжаться. Да, Вот, допустим, да. в тот момент, когда в этом уже есть потребность, да. совершенно верно, Да. совершенно верно. И поэтому эту мысль я систематически до жителей пытаюсь донести. Ну, сейчас вы у нас самая большая управляющая компания, практически все крупные дома находятся в вашем управлении. Вот, который год у нас нынче опять же добавились жилые дома в южном микрорайоне, и нас завалили жалобами. Люди въехали в новое жилье с радостным настроением, но когда открыли краны водопроводные, там потекла жидкость, которую трудно назвать водой. У нас была информация неделю назад, что были подключены станции водоочистки. Скажите, пожалуйста, что-то изменилось там или это опять же только на словах? Нет, в данном случае совершенно не на словах, то есть фактически уже идет вода очищенная. Сейчас станция работает в тестовом режиме, то есть пусконаладочные работы проведены. В конце этой недели будет уже забор проб на соответствие, да, то есть эта информация, значит, ведется ли в должном объеме эта очистка. Обратная связь от жителей уже есть, именно с положительными комментариями о том, что вода стала чистой, действительно. Поэтому единственный момент в том, что бывают еще какие-то остановки аварийные, остановки по сетям или ремонтные работы на сетях, и тогда понятно, что сеть не очищена. То есть с башни выходит очищенная вода, сеть пока еще не в очень хорошем состоянии, то есть и там еще есть над чем, да, поработать. И вот в эти моменты после остановки, после аварийных остановок вода может еще идти достаточно некрасивого цвета, вкуса и запаха, но в период вот межаварийных остановок вода уже идет очищенная. Вот вы говорили, что будут проведены пробы. Пробы будут проведены по химическому составу или по микробиологическому? Возможно, и химия, и физика. То есть, да. Угу. То есть цель-то, в общем-то, всей этой системы очистки для того, чтобы вода была надлежащего питьевого качества, как это и требует идет она в нормы достаточном объеме? Вот сейчас там большой микрорайон, все могут пользоваться или есть определенные промежутки? Что на сегодняшний день достаточно того объема, который есть, но несмотря на это будет введена еще третья резервная скважина, которая в случае большого водоразбора будет включаться вот в процесс подачи воды. Скажите, пожалуйста, вот в прошлом году у нас журналисты несколько раз выезжали на жалобы жителей дома по улице Ленина, 80. Там был большой ремонт, меняли вы сети, и вся придомовая территория была, мягко говоря, испорчена. Там были канавы, там была разбита дорога.
И в течение всего лета у нас, когда шли дожди, там вообще было непролазное болото. Скажите, пожалуйста, что-то будет меняться или опять с началом весны все потечет? И течет в подвал. У нас были жалобы. Да, то есть подвалы уже ограждены и ограничены для того, чтобы от того, вернее, чтобы вода поступала в подвал. Бюджетом предусмотрена серьезная сумма денежных средств для того, чтобы весь вот этот участок смежных домов был заасфальтирован. То есть территория будет приведена в порядок. Сразу же после ремонтных работ этого нельзя было делать, поскольку нужна усадка грунта. То есть все это должно быть приведено в порядок, поскольку были перерыты очень большие участки. И на данный весенне-летний период средства в бюджете выделены, и весь этот участок будет приведен в надлежащий вид. Я думаю, что люди в этом году, во всяком случае, порадуются. Вздохнут с облегчением. Да, то есть, чтобы комфортно можно было проходить по всей этой территории. Скажите, сколько сейчас в вашем управлении многоквартирных домов? По всему району ведь у вас сейчас? 255. 250. Вот в этом году сколько домов попадут на капитальный ремонт? Где будет ремонт проводиться? В этом году по фонду 5 домов попадает в капремонт, то есть из общего котла уже плановые. И более, по-моему, 8 многоквартирных домов, где будут проводиться работы по спецсчетам. Это хорошо. Да. У нас не было, чтобы сразу столько домов за лето. Ну, это же не комплексный, так скажем, ремонт, а где-то будет, допустим, Ленина 80. С 1 марта мы заступаем для проведения капитального ремонта всего дома холодного горячего водоснабжения и водоотведения. Рябиновая 6 сейчас заканчивают уже пакет документов в стадии завершения для того, чтобы был проведен капремонт кровли, мягкой кровли. Этот дом очень давно дожидается этого ремонта, много текущих участков крыши, поэтому спецсчет как раз-таки очень вовремя им пригодился. Ну и так далее, есть ряд домов по списку. Вопрос был по отоплению, большие квитанции. Вот январь 2021 года он выдался достаточно особенным. В чем особенность? Во-первых, это самый холодный январь за последние 15 лет. Мы проанализировали ситуацию, сделали запрос в Росгидромет, проанализировали показания приборов учета, поскольку у нас достаточно глубокий архив. И получается, что среднемесячная температура в 2019 году по январю была 14 градусов, в 2020 году по январю была минус 10 градусов, а в 2021 году минус 19. Да. То есть это очень существенная разница, да. Все средства массовой информации говорили о том, что это самый холодный месяц за последние 15 лет. Соответственно, было выдано более высокие температуры на дома, более затратно по теплоносителю. Второй момент. Ежегодно в декабре производится более раннее снятие показаний, поскольку все ресурсоснабжающие организации закрывают свои отчетные периоды. Поэтому, если мы 23 числа ежемесячно снимаем показания, то в декабре показания были сняты 17 числа. Соответственно, расчетный период составил не 30 дней, как обычно, а 35 дней. И поэтому вот эти два момента дали такой эффект. Холодный месяц плюс более длинный расчетный период 35 дней вместо 30. Соответственно, это все отразилось в квитанции. Дома, где стоят приборы учета, то есть выставлены, естественно, по фактическому потреблению, сколько калорий потребил дом, исходя из такого объема и произведен расчет. Дома, где нет приборов учета, они не почувствовали разницы, поскольку они ежемесячно, независимо от того, это апрель или январь, платят одну и ту же стоимость. Да. Поэтому, конечно, квитанции пришли финансово очень тяжелые, но здесь надо, наверное, подойти с такой математикой, то есть декабрь плюс январь и поделить пополам. Вот, поскольку декабрь был короткий месяц по дням, по снятию
Наталья Спиридонова особо отметила, что уже начался масштабный ремонт канализационной системы южного микрорайона города. Здесь будет проложен новый канализационный коллектор, ведь в последние годы участились жалобы на постоянно переполненный канализационный колодец в районе бывшего плодопитомника. Система перестала справляться с нагрузкой, ведь южный микрорайон с каждым годом все расширяется. Вообще вся канализационная сеть, начиная от КНС на Ромашковой до вот этого колодца на горе напротив СПТУ, она признана судом бесхозной. Поэтому раз бесхозная, соответственно, никто не обслуживает и никто не занимается этими сетями. Случилось, соответственно, предсказуемое мероприятие. То есть сети вышли из строя, колодец вышел из строя, канализационная станция не работает. На сегодняшний день главой принято решение о том, чтобы был проложен новый канализационный коллектор. Поскольку состояние предыдущего мало кому известно, документов никаких нет, в каком состоянии эта канализационная сеть неизвестно. В итоге произошел, так скажем, засор, возможно, перелом, перемерзла, то есть она на сегодня не функционирует. Поэтому сейчас производится, по сути, выкачка всего этого микрорайона машинами НЖ. Но вот еще раз скажу, что главой принято решение о том, чтобы была проложена методом прокола, несмотря на то, что зимние условия, новая канализационная сеть. Мы этот вопрос курируем, им занимаемся. И в ближайшее время будет проложена эта сеть более большого диаметра, которая сможет справляться с теми объемами, которые прибавляются в новом микрорайоне. То есть помимо домов это еще и ледовая арена, это еще и все на будущее, так скажем, постройки и объекты, которые будут и далее заложены. То есть она сможет обеспечить полностью весь объем, который будет принимать по канализации и функционировать должным образом и в полном объеме. Она пройдет параллельно старой? Да, она будет идти параллельно старой сети.